В июле этого года в своем инстаграме иврил губернатора Игорь Артамонов обозначил проблему. Власть не привыкла общаться с людьми. Ситуация с ремонтом дороги на улице Мира подтвердила этот тезис. Подробности в нашем сюжете. Нина Ивановна показывает, как вода во время сильных ливней подтопляет ее дом. Ничего не осталось от клумбы, но это полбеды. Вода попадает в подвал, размывает двор. Расстояние между домом и сараем, там все размыто, дом мокнет, он деревянный. Рядом у соседки тоже как будто прошел селевой поток. Щебенка в цветнике, во дворе, у ворот. Все это началось с ремонта дороги. Дом расположен в низине, и наклон дороги в сторону моего дома. То есть в левую сторону, с правой стороны. И вся вода, которая идет, начиная вот сейчас поставили эти бордюры, все в нашу сторону. Так сложилось. Улица Мира после площади у женского рынка начинает резко спускаться вниз и плюс поворачивать направо. При сильных ливнях вода с площади и с верхней точки улицы Разина стремительно несется вниз. Жители рассказывают, что, учитывая такой рельеф, давно была выложена канава для стока вод, такая своеобразная ливневка. В 80-е годы улицу по настоянию фронтовиков даже асфальтировали. Стали проводить воду, канализацию. С того времени начались проблемы. У нас раньше такого не было никогда. Понаехали вот эти вот новые, они решили, что они лучше сделают. Может, лучше для себя, но не для жителей нижних домов. Поставили колодцы прямо на канаву для стока вод. И с тех пор самодельная ливневка без дела. Вода туда просто не попадает, а течет по дороге. С улицы Ленина через те ворота, с рынка, с площади, и вот где бывший был туалет, все шло сюда. И она не входила в этот лоток. Уже весь вот этот асфальт у нас там внизу, его смыло, его снесло этой такой водой. В прошлом году обращались по инстанциям. Им сказали, что в 2019 году начнется ремонт дороги. Появилась надежда, что при ремонте ситуацию исправят. Прежде чем делать, мы думаем, ну как, зачем тратить деньги без толку, если можно решить с нами сейчас сразу, как лучше сделать. Мы здесь живем и видим, откуда вода идет. Может быть, где-то полицейский положить, где-то повыше положить, где-то как-то лучше сделать, чтобы сохранить деньги-то, а не просто так положил, повернулся и уехал. А вы тут как хотите, в этой комфортной среде живите. Уже этим летом жители написали в Управление дорог и транспорта области. Получили ответ. Все будет исправлено подрядчиком. Валентина Павловна уверена, лучше бы сразу делать правильно. И бордюры установить не с высокой правой стороны, а с левой. Нам нужен тот, кто заказывает, заказчик, что он заказал. А он нас не спросил, что он заказал. И с нами не поговорил. Может быть, мы бы с ним поговорили и пришли бы к общему мнению. Вот здесь поднять, вот здесь опустить. Все. Бордюры не предусмотрены, потому что дорога узкая. Мы говорим, ну как дорога узкая, у нас вы дорогу разделили пополам бордюрами. Поэтому вся вода сейчас по ливневке этой не идет, а идет к нам. В ходе работ пришлось буквально потребовать от подрядчика, чтобы бордюры установили и по левой стороне, чтобы вода не заливала дворы и не подтапливала дома. Вот так настойчиво жители добиваются решения своих проблем. Они здесь живут десятилетиями и знают особенности своей дороги. И ее ремонт прежде всего для повышения качества их жизни. Лариса Кучеркова, Николай Седых, Елец ТВ.